Всем привет, это Саня Курчанов, и сейчас я вам расскажу про самодельную GSM сигнализацию на основе э, охранной системы Quartz 1M, по-моему. В общем, я оснастил данное устройство самодельным GSM модулем на базе процессора микроконтроллера Arduino Atmega 168 и модема SIM800L. Значит, смысла рассказывать о том, куда тут что подключать, в принципе, нету, потому что все это есть в инструкции, в описании, и любой желающий, маломальски разбирающийся человек, все это поймет. Значит, вкратце расскажу, что вот эта вот колодка отвечает за подключение датчиков и ключа Touch Memory. Это колодка за подключение всяких звуковых оповещателей, световых оповещателей. Вот. Это колодка подключения реле основного. Это сеть. Значит, естественно, сюда подключается аккумулятор. У меня аккумулятор старенький, дохленький, поэтому использую подзарядку, как получается. Значит, сам модуль, вот он, эти мигает красным. Это значит, что модем нашел сеть. Значит, если он мигает часто, значит сеть не найдена, значит он пытается соединиться с сетью. Если редко, один раз где-то в 3 секунды, значит сеть нашел. Значит, по стабилизатору он имеет одну регулировку, это стабилизатор питания для вот этого модема. Значит, ни в коем случае не надо крутить вот это вот просто так подстроечный резистор, так как он выставлен специально по тому значению, которым должен питаться вот этот модем. То есть, если его немножечко покрутить вправо или влево, то модем может выйти из строя. Значит, вот это сам контроллер. Значит, здесь есть кнопочка Reset, сброс, подсоединение к компьютеру microUSB и какие-то световые приборы, которые нам показывают работоспособность системы. То есть красный светодиод символизирует о том, что система SMS-оповещения ежедневного клиент попросил, чтобы каждый день приходили смс-оповещения о работоспособности системы. Но так как я уже пользуюсь такой системой уже не один год и знаю, что это довольно-таки затратные смс-ками этими пользоваться, поэтому стараюсь минимизировать это. Но я ему сделал в качестве бонуса такую систему, что можно управлять через смс и отключать данную функцию. То есть сейчас покажу, как это делается. На номер, сим-карту будете знать, какой номер туда вставите, там, например. Вот, и отсылаете смс-оповещение, сообщение на этот номер. Вот, например, SMS on, SMS пробел on, либо SMS пробел off. Значит, сами понимаете, по смыслу догадаться несложно. Если вы нажали on, значит система будет включена, и вам придет вот такое подтверждение. И с этого момента можно считать, что пошел отсчет, и система будет отсчитывать 24 часа. Через 24 часа вам придет такое же сообщение. То есть, если сообщение не пришло, значит, что-то, система, какой-то сбой произошел. Вот. А если SMS off, то значит загорится красный светодиод, вот как здесь, и он будет выключена данная функция. То есть она вам больше оповещения присылать не будет тратить ваши деньги. Значит, при постановке на охрану здесь есть несколько тактик применения данного прибора. Они задаются вот этими перемычками. То есть это в инструкции к прибору все написано от завода, и ничего тут не менялось. Вот желтая перемычка, я специально сделал ее отдельным цветом, она отвечает вот за вот эту кнопку тампер, которая реагирует на вскрытие прибора и выдает сигнал тревоги. То есть такой же, как по основному шлейфу. Значит, при постановке на охрану в данной тактике шлейф может постоянно нарушаться в течение нескольких, там, по-моему, 400 или 3 срабатывания. Вот, то есть может несколько раз нарушаться. И в течение минуты, то есть он реагировать не будет на это. Но если произойдет больше срабатываний, то, конечно, сработает сигнализация. И после того, как пройдет минута, то есть прибор полноценно встает на охрану и уже, то есть
при малейшем, как бы сказать, срабатывании шлейфа он выдает сигнал тревоги. Сейчас мы проверим, как все это работает. Вот, видите, загорелся светодиод. Вот, загорелся светодиодный индикатор и прозвучал один звуковой сигнал. Это клиент просил, чтобы я так настроил специально, чтобы ему было удобно узнавать, как работает. Сейчас мы инициализируем срабатывание системы. Вот, первый раз срабатывание произошло, второй, видите, начинает мигать, все тут. Вот, это говорит о том, что срабатывание. Вот сработала тревога. Сейчас пойдет вызов на телефон. Смотрите, пошел вызов. Сейчас я выключу, чтобы не орала. А так она выключится через 3 минуты только. Если захотите, то можете переставить колодку вот сюда, ну, подключение, и тогда она будет работать, пока не отключите вы ее ключом. Будет орать и всех пугать. Значит, сейчас после 6-7 звонка система должна отключиться. Видите, это сделано для того, чтобы некоторые операторы берут абонентскую плату или какие-то там деньги за то, что если вы отсылаете какое-то голосовое сообщение. То есть система настроена так, сама GSM-связь, что если вы через там какое-то время не берете трубку, то она автоматически ложится, и тот абонент, который пытается до вас дозвониться, а в данном случае это вот ваша сигнализация, будет записывать вам голосовое сообщение. Оно будет пустое, но некоторые операторы берут за это деньги, и поэтому как бы зачем переплачивать. То есть сделано таким образом, чтобы минимизировать денежные средства. Ну, все это настраивается. В программе, в скетче вы найдете, как бы сказать, там комментарии написаны. Все настройки можно там под себя настроить вам, как вам надо. То есть все это решаемо. Еще по сим-картам хотел сказать, да. Сим-карты, не каждая сим-карта сюда подходит, так как тоже у нас уже операторы стали все умные, все прошаренные. И я долго сегодня мучился, хотел победить, но ничего у меня не получилось. В результате я позвонил в эту службу поддержки, Мегафон. Меня клиент попросил, чтобы Мегафон я настроил. Но смысл в том, что у меня попалась такая карта, как оказалось, что у него тарифный план не подходит вот под использование вот в таких системах. И получалось, что у меня не выходило ничего настроить никак, я промучился весь день, ничего не вышло. То есть, как я понял, надо специализированную сим-карту с специализированным тарифным планом. То есть, естественно, там какие-то специальные условия, там, я не знаю. У меня стоит Теле2, и с ней всегда все работает, то есть никаких проблем никогда не возникало. Я уже, продавал, люди пользовались МТС, включали, и вот сейчас Мегафон попросили. То есть, какие-то возникают проблемы. То они начинают там как-то глючить, то еще чего-то. Короче, тут нужно с точки зрения сим-карты быть аккуратным. То есть нужна специальная сим-карта для работы в вот этих вот GSM модемах, GSM модулях. Специально у оператора уточните, и все вам расскажут, что там и как и для чего. То есть, в случае, если вдруг произойдет какой-то сбой, то я вам вышлю скетч оригинальный, то есть какой был прошит. То есть ничего сложного там нету, я поясню, расскажу, как все это дело прошивается. Это дело там 5 минут, не больше займет на компьютере вас спрашивать. В принципе, все. Если какие-то вопросы есть, спрашивайте. На все отвечу, все расскажу, все, что знаю. Всего доброго.